Народів світу ми казали, що гарний настрій вам гарантований. І я хочу ще раз звернути увагу на те, що ви залюбки можете підійти до наших фотозон, сфотографуватися. Нам працює на нашому святі два фотографи. веселимся, розважаємось, продовжуємо наших нашим и і будемо далі за нашими колективами. Будь ласка, зустрічаємо Сальса Клуб Азов -Зук. Chama chamar a atenção. Mete é com a minha imaginação. Quero ver a gente só ver. Ou será que vai acontecer? Ela sabe chamar a atenção. seus olhos fazem entre nós uma equação. Quero ver o que pode fazer. como será a gente só vê? Será que vai se entregar? Sou um momento de prazer. Um beijo que faz viajar. Um desejo que a gente sabe quando a gente fala. E olhar. Se der é tão bom eu quero imagem, eu quero que eu nem imagino. Quero você

E a imaginação se quer ver a gente se viver. O que será que vai acontecer? Ela sabe chamar a atenção. Os histórios fazem de nós uma equação. quer ver o que pode fazer. O que a gente se viver? Ну, такой праздник я хочу чтобы можно было танцевать чтобы можно было играть Прости, Да? Ведь правда да. да нужно играть любой праздник нужно играть понял вот так вот стой мы будем играть и будете мне помогать а вы будете мне помогать <связательно> ну тогда мне сюда для игры нужны пары очень просто мои помощники сейчас возьмут себе пару станут ко мне лицом Ко мне лицо. Пары стоят друг за другом. Ко мне лицом. Угу. Ко мне лицом. Сюда лицом. Подняли ручки вверх. У нас тут не два, а три, а нам нужно два. Иди, будешь помогать, что ты стоишь все время. Боже, мама, Мия, возьми человека за руку. Давай. Везде вам нужно помогать. Так, два, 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 два. Становись сюда, молодец. Отлично. И отлично, достаточно игроков. И мне нужен один кто-то очень взрослый. Очень сообразительный взрослый ты взрослый сообразительный. Нет. Хорошо. Кто взрослый сообразительный? Вот ты взрослый сообразительный? Иди сюда. Нет, ты очень большой взрослый. Ты поменьше взрослый. Ты взрослый сообразительный. Точно? Пойдем со мной. Пойдем со мной скорее. Да. Вот взрослый. Уже второй взрослый. Хорошо. еще один взрослый сообразительный. Отлично. Итак, ты стоишь здесь, хорошо? Как только начнет звучать моя музыка, ты пойдешь вперед и возьмешь себе кого-то, кто тебе понравится. Хорошо? И потом... Ну, ты умеешь играть в ручеек, правда? Отлично, играем в национальную итальянскую игру ручеек. Вру, конечно же, она не итальянская, но она же веселая. Итак, играем до тех пор, пока звучит музыка. Как только музыка заканчивается, мы заканчиваем играть. Понятно? Понятно. Ну что, ты готова? Взрослый сообразительный. Мы готовы! Músico Мы возвращаемся обратно и играем дальше. Что, меня и играем что, дальше. Вытягивает? Вообще эти игры немножко устала. Что? Одина, я тебя прошу. Что? Я тебя прошу. Прости меня. Прости меня. Давай. Хочешь карнавал? Пусть будет карнавал. Карнавал. Ты Прос... обещаешь. Обещаю. А я не знаю, что мне делать. Прощай. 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 Ну хорошо. Прощаю. Пойдем. Не дармал. А недома. Ох, і ж тут! Ох, дякую тобі. Дуже добре. А може, десь ще поїдемо, а? А вы тут А мы Там, наверное, с батьками! Мы Ну, то добрый то ты, куда мы едем? В Польшу! Мы можем в Польшу? Да, конечно можем! То это хорошо! Подожди! А как же, в Польше есть пончик Попробуй этот вкусный пончик! И он тебе сразу принесет в Польшу! Ну, Подели. то добрый. попробуем! Полетели? Полетели. Полщи, прошу вас, полщи, городцы, полщи. О, я в душу тот, кто там. Заброшу вас. Подожди, водочку. День новый. Proszę! Pani Lubusia, skąd tutaj się wzięłaś? No, ja tutaj kwaski sprzedaję dzisiaj. I suknię włożyłaś najpiękniejszą swoją, chyba? Ha, to tutaj chłopcy są fajni. To na pewno nakarmić wszyscy chłopców też, tak? Daję jakie młode chłopcy. A przystojni jacy, tak?

I sure.